мы можем жить в нормальных человеческих условиях. И все же, кто же сегодня несет ответственность за те печальные события, которые произошли несколько месяцев назад? Все же этот факт может повториться. И никто не застрахован от этого, потому что в прессе муссируется очень много слухов, порой даже самых абсурдных. Но за каждым слухом, возможно, что-то стоит. Нуржамал, я хочу заверить всех алматинцев, что акимат города Алматы и структуры, которые занимаются газоснабжением города, сделали все возможное для того, чтобы газ был у нас. Мы заключили контракты с 4 фирмами. Это Боксплант, это, значит, Global Gas, это Газпекс и Интерпром Бизнес. Но, к сожалению, в конце декабря нам было сказано, что эти компании, значит, не имеют на сегодня газа, и нам необходимо заключить контракты напрямую с узбекской стороной, Узбекстрангаз. Поэтому мы срочно 3 акима города Алматы, Южно-Казахстанской, Жамбылской области вылетели в Узбекистан. В течение одних суток подписали соглашение, заключили контракты. Ну а затем вот эти вопросы, связанные с проплатами и предоплатами, которые потребовали от нас, значит, естественно, несколько затянули те вопросы подачи голубого топлива. Виктор Вячеславович, прежде чем продолжить нашу беседу, я хотела бы, чтобы мы послушали еще одно мнение, еще один комментарий. Сегодня буквально утром наша съемочная группа была в акционерном обществе Алматы Трансгаз. Пожалуйста, сюжет. Очтились мы в этой ситуации не зря, видимо, с передачей магистрального газопровода Трактабели. Вот это, наверное, следовало ожидать. Но одно дело транспортировщик и хозяин газопровода, другое дело, что группа поставщиков, которые вошли в эту трубу, и выход из демонополизации, так называемой, она отказалась нам, ну, не в добро, а в зло. Лишнего газа у Узбекистана нет. Вот. И в то же время Узбекистану не хочется пропускать газ в Туркменистан. Вот. Потому что через месяц-полтора им свой газ некуда будет девать. Вот. И они нам его предложат. Но, будем говорить, это самое, когда пройдут уже вот эти тяжелые зима и прочее. То есть можно сказать о том, что в ближайшей перспективе, хотя в прессе мелькнуло сообщение о том, что в конце этой недели у людей появится газ. Да, мы вчера получили подтверждение Туркменистана о том, что они готовы уже открыть задвижку и подать газ. Но узбекская сторона воспротивилась. Сегодня с миссией продолжения, заключения конкретного, уже будем говорить, контракта, вылетели туда директор предприятия, вылетел зам акима города Дулкаиров, потому что по линиям связи вчера все наши попытки выловить кого-то из ответственных руководителей Узбекистана были тщетны. И все наши обещания, пусть поймет народ, население города, мы делаем все возможное от нас зависящее, чтобы как-то выйти из этой ситуации. Мы проплатили очень большие деньги и тому же Узбекистану, и Туркменистану, и аккредитивы, и аванс, и так далее, и предоплату, и все прочее. Но тем не менее, остаемся вот в той ситуации, которая застабилизировалась, будем говорить, критическая ситуация, аварийная ситуация. Находимся в ней уже 1,5-2 недели. Вам, что мы работаем в прямом эфире. Наши телефоны 62 74 25 и 62 82 07. И, естественно, наша сегодняшняя беседа не прошла бы без участия спонсоров. Нашими спонсорами является совместное швейцарское предприятие «Финагрика», которое представляет у нас в республике продукцию завода «Баймак». Это отопительные системы, это автономные отопительные системы на жидком и газообразном топливе, а также фирма «Бурч», которая занимается всеми работами в области гражданского коммунального строительства. Телефоны этих фирм 61 17 64 и 63 93 02. Я благодарю всех телезрителей, которые уже позвонили к нам. И к нам поступили, Виктор Вячеславович, вопросы. Естественно, после того, когда я сказала, что у нас есть газ, тут же поступили вопросы, что в Алмалинском районе нет газов, на улице Кожамкулова, в Гоголе, в Турксибском районе.
Нуржамал, я могу откровенно, открыто алматинцам сказать, что сегодня идет заполнение наших газопроводов. Мы, к сожалению, выкачали из них все, что могли. И при этом давлении, которое сегодня есть, я надеюсь, что к утру давление газа на входе в газовой магистрали города Алматы повысится и постепенно газ будет появляться. Мое оптимистическое такое мнение. Ну, мы будем надеяться, что именно будет так. И вот еще, кстати, вопрос. Я думаю, мы закончим на этой теме. Не надоели ли вам вопросы о бельгийской компании «Трактибель»? Вопрос из Алматы. Нет, не надоели. Коротко. Понятно, продолжение, значит, следует. Кстати, Виктор Вячеславович, наверное, успех любого руководителя зависит от слаженной работы команды. Насколько вы были заинтересованы вот в кадровой политике, когда вы пришли и сели в кресло мэра города Алматы? Очень интересный вопрос. Я хочу сказать, что мое жизненное кредо – подбирать людей только по деловым профессиональным качествам. Никакого другого критерия оценки к тому или иному человеку у меня не предъявляется. И, наверное, вы все обратили внимание, придя на должность акима города Алматы, я не стал делать каких-то революций, освобождать всех от работы и затем вновь набирать. Мы очень уверенно и деликатно провели эту работу, и сегодня в команде работает группа специалистов, которые, я считаю, по плечу решения тех проблем и задач, которые ставит перед нами сегодня город и жители города Алматы. Достаточно сказать, что у нас в команде работают кандидаты наук экономических, есть профессионалы своего дела, производственники, так что есть сочетание молодости и опыта. Так что я думаю, та команда, которую мы подобрали, она сегодня способна решать те задачи, которые перед нами стоят. 7 месяцев вашего руководства – это много или мало для того, чтобы сделать что-либо конкретное для города, для его жителей, на ваш взгляд? С точки зрения измерения по шкале летоисчисления, конечно, это мало, 7 месяцев. А с точки зрения того, что за нами стоит более миллиона жителей, и у каждого есть свои конкретные проблемы, которые ждут разрешения вопросов, сию минуту или каждый день. Это, конечно, достаточно много времени. Поэтому что мы успели сделать? Разработали концепцию развития города Алматы. Отработали программу действий на 1998 год. Сейчас заканчиваем стратегию развития города Алматы до 2000 года, как от нас требует того президент Нурсултан Абишевич Назарбаев. И в дальнейшем мы заглянули в перспективу 2010 года и дальнейший 2030 год. И, в принципе, я считаю, что те программы, которые ставятся перед нами, акимами, представителями исполнительной власти, верховной власти, лично президентом, я думаю, что они вполне разрешимы. И есть пути решения этих задач. И есть исполнители, которые будут эту работу выполнять. Поэтому я считаю, что 7 месяцев – это уже достаточное время. Хорошо, продолжим нашу беседу, но вначале давайте посмотрим небольшой видеоматериал, небольшой экскурс по Алмате. В Алмате на сегодня проживает более 1 300 000 человек. И, несмотря на огромные перемены, потерю главного города страны продолжает оставаться наиболее притягательным местом для проживания. За последний период в Алмату переехало несколько тысяч человек, среди которых 370 семей, возвращающихся на свою историческую родину. Несмотря на острую проблему обеспечения жильем, половина из них приобрела жилплощадь за счет предоставления финансов из местного бюджета. Наиболее незащищенным слоям населения, пенсионерам, инвалидам, коих в городе насчитывается 300 000 человек, может позавидовать любой другой пенсионер, проживающий за пределами южной столицы. Свою среднюю пенсию в размере 3225 тенге они получают своевременно, и задержка в неделю кажется уже катастрофой. Хотя стоимость продовольственного набора из 33 основных продуктов питания на сегодня составляет сумму в 3122 тенге, а величина прожиточного минимума с учетом товаров и услуг составила 4230 тенге на человека. Алматы входит в десятку самых дорогих городов на территории СНГ по уровню жизни. В основном алматинцы более 50% из своего дохода расходуют на питание, 15% на одежду, 30% на постоянно увеличивающиеся цены на коммунальные услуги, которые лишь за прошлый год выросли на 71%.
И еще одна не менее острая проблема – безработица. По данным городского центра занятости, численность безработных за 1997 год достигла цифры в 1131, вдвое больше прошлогоднего. Лишь каждый четвертый, обратившийся в центр, имеет возможность получить работу. Это всего лишь официальная статистика, но скрытая безработица, по словам специалистов, почти не подлежит учету. А отсюда вытекают печальные последствия, и одно из них – рост преступности. За минувший год в Алмате зарегистрировано 175 тысяч преступлений, мошенничество, грабежи, хулиганство. В расчете на 1000 человек населения города приходится 16 преступлений. Наиболее криминальная обстановка сложилась в Ауэзовском районе Алматы. Общий материальный ущерб составляет несколько миллионов тенге. С самого начала своей деятельности на посту мэра южной столицы Виктор Храпунов обратил внимание на реорганизацию органов правопорядка в городе, повышение их технической обеспеченности и начал борьбу с продажей некачественных спиртных напитков. Так, указ о запрете продажи в ночное время в киосках города горячительных напитков уже принимает свои первые плоды. Снизился существенный процент отравления. Разрабатывается документ о создании муниципальной полиции по борьбе с преступностью. Так, сегодня ГУВД Алматы получил в свое распоряжение модифицированный автотранспорт 70 единиц, а также 2 автомобиля с бортовой компьютерной техникой, способствующей розыску угнанных машин. Не остались в прошлом году без внимания и очередники. Долгожданные ключи от жилплощади из рук мэра получили 80 горожан, среди которых не только инвалиды войны и труда, но и дети репрессированных, известных деятелей культуры, чьи имена долгое время были в забвении. И сегодня, думается, для 120 жителей города, инвалидов войны, воинов-афганцев был счастливый день. 120 автомобилей Таврия были подарены им городской администрацией со словами приветствия президента страны Нурсултана Назарбаева. Столь щедрый подарок в последний раз был зафиксирован в 1995 году, 50-летию Победы. И еще одна не менее приятная новость. Открытие нового суперсовременного бизнес-центра, который за рекордно короткие сроки сдали зарубежные строители. Комфортабельный современный комплекс, оборудованный в соответствии с высокими требованиями международного бизнеса в самом центре Алматы, все же приятно поразил горожан, убедив еще раз, что любимый город еще надолго останется одним из первых и самых красивых городов мира. Мы работаем в прямом эфире. Я еще раз хотела бы напомнить номера наших телефонов 62 74 25 и 62 82 07. Спасибо вам за все ваши интересные вопросы. Мы постараемся всех их обязательно рассмотреть, и Виктор Вячеславович, я думаю, обязательно ответит. В городе большая проблема с туберкулезом. Почему тогда город завален рекламными щитами табака? Интересный вопрос. С туберкулезом, конечно, мы боремся. Я считаю, что в нашем современном обществе такой болезни, как туберкулез, не должно присутствовать. Я думаю, что нашему здравоохранению по плечу справиться с этим недугом. А по рекламе табака, значит, я думаю, что потихонечку эта реклама будет исчезать на основании того постановления указа президента и о программе проведения здорового образа жизни. Я думаю, что реклама понемножку будет исчезать с наших рекламных счетов. Виктор Вячеславович, вообще как вы относитесь к слухам? К слухам по-разному. Вообще, говорят, вся эта газовая неразбериха, это связано было с тем, что все это было специально как бы подстроено для того, чтобы вы ушли с поста мэра. Я не думаю. Это слухи. А к слухам вы относитесь? Хорошо. Вот вопрос телезрительниц. Кстати, я просила бы наших телезрителей, чтобы они называли свои фамилии, когда звонили к нам в программу. Вы чувствуете себя неуязвимым, может быть, потому что вы были назначены, а не выбраны? Жительница города Алматы. Я думаю, что мы стараемся отдавать все, что можем сегодня алматинцам. И думаю, что от этого не зависит, назначен я или избран. Спасибо. 20 октября прошлого года был опубликован указ о статусе Алматы. И вот сейчас мы знаем, что где-то в стадии разработки идет закон. Когда же он выйдет? Что сейчас вообще примерно? Что он из себя будет представлять, этот закон? Потому что, я думаю, жителей Алматы этот вопрос очень волнует. И не только жителей, всех тех, кто когда-то побывал в нашем городе и полюбил его. Да, Нуржамал, для нас тоже немаловажный вопрос. Хочу сказать, что очень чуткое, внимательное отношение нашего президента к столице Казахстана, южной столице Казахстана, города Алматы, позволил, собственно, стать ему таким своеобразным городом со своим лицом, который не спутаешь ни с одним городом мира. Он не так стар, наш город, по возрасту, но зато имеет свой почерк, имеет свое лицо. И все это подчеркивают.
Да, 20 октября Нурсултан Абишевич Назарбаев подписал указ об особом статусе города Алма-Аты. Сейчас заканчиваются все согласования в правительстве, и думаю, что в ближайший день-два господин Балгинбаев Нурлан Утебович подпишет нам постановление, направит данный законопроект на рассмотрение в парламент. Что дает этот закон для алматинцев? Бесспорно, это дополнительное поступление в бюджет. Это однозначно. Это какой-то элемент самостоятельности исполнительной власти на территории города Алма-Аты. И это должно позволить нам дополнительно привлечь для развития города займы, внутренние займы, которые мы и сегодня можем уже делать, и можем привлечь займы, когда будет принят закон, и внешние, то есть еврооблигации, как их называют, евробонды. Сегодня город Алма-Аты является донором по части исполнения бюджета. А вы сами каким видите город? Вот чтобы вы сами на посту главы, наверное, главного города все же Алма-Аты, потому что, мне кажется, Алма-Ата еще долгое время будет главным городом, несмотря на то, что Акмола, естественно, претендует на этот же статус. Акмола, конечно, получила статус столицы Казахстана. Ну, город Алма-Аты это будет городом науки, городом культуры, городом духовности, городом, я бы сказал, будущего, наверное, нашего государства. Ведь сегодня в нашем городе обучается более 120 тысяч студентов. Какой город может сегодня похвалиться такими возможностями? Значит, мне очень хочется, чтобы мы детишек учили здесь, в Алма-Аты, а не возили куда-то их за пределы нашего государства. И все возможности в городе Алма-Аты имеются для этого. Кстати, вот в дополнение к вашему ответу вот поступил вопрос Натальи Манбиталиной из Алма-Аты. Где вы видите будущее своих детей? На Западе, в Европе или в Акмоле? В Казахстане. В Казахстане. Конечно. И еще один, я думаю, интересный вопрос. Коммунальная собственность. Что сегодня останется городу Алма-Ате, что перейдет правительству? И вообще, что такое понятие? Коммунальная собственность. По-моему, для многих это забытое понятие. И сейчас оно, по-моему, в новом ракурсе. Понятие коммунальной собственности – это то, что находится в ведении мэрии. Коммунальная собственность сегодня, все здания, которые освободились от республиканского подчинения, которые сегодня переданы нам, мэрии города Алма-Аты, к примеру, здание парламента, сегодня коммунальная собственность, здание МИДа и ряд других объектов, которые сегодня являются коммунальной собственностью. Плюс земля, плюс дороги, плюс площади, которые еще не проданы сегодня частным лицам в виде торговых площадей. Ну и все здания, сооружения, общежития, которые находятся в ведении средних, высших учебных заведений, которые финансируются из местного бюджета. Это все коммунальная собственность. Кто сегодня конкретно этим занимается у вас, в вашей команде? У нас есть специальный департамент по управлению коммунальной собственностью. Спасибо. И еще вот интересный вопрос по взаимодействию с новым мэром Алматинской области Заманбеком Нуркадиловым. Как-то, кстати, в прессе Заманбек Калабаевич назвал вас своим достойным учеником. Какие-то у вас будут совместные проекты по развитию? Спасибо, очень интересный вопрос. Могу сказать, что в жизнь такую, я бы сказал, раньше она называлась советская система. Я пришел действительно работать под руководством Заманбека Калабаевича. Об этом я всегда говорил, говорю и говорить буду. В 1986 году, когда меня избрали председателем Ленинского райисполкома, председателем горосполкома был Нуркадилов Заманбек Калабаевич. Поэтому мы не один уже год, как вы понимаете, работаем вместе. И сейчас, когда его назначили акимом Алматинской области, значит, мы поздравили его с назначением. И думаю, что все проекты, которые сегодня будут взаимоувязаны между областью и городом, мы будем решать с достоинством и честью. Пример тому уже есть. 2 дня тому назад в зале нашем, совместном зале заседаний, мы подписали совместное решение о передаче городу Алма-Аты дополнительно
земель, которые необходимы для развития города. Этот вопрос решался десятками лет. Под всякими предлогами эта земля не отдавалась городу, и город, в общем-то, нуждался очень в этих землях. То сейчас соглашение уже подписано, и я думаю, что в понедельник, вторник наш человек улетит в Акмалу для того, чтобы правительство поддержало решение двух акимов. Сегодня у нас очень есть интересные контакты и проекты по развитию ветроэнергетики. В Алматинской области Джунгарские ворота обладают колоссальным потенциалом ветровой энергии. А эту силу необходимо повернуть, выработать электрическую энергию, и тогда, простите, электрическая энергия может быть намного дешевле, нежели она сегодня есть. То есть В городе сотрудничество развивается перспективно, да? Конечно. Так, нам в программу позвонила мать-героиня Курбаева Алтынкуль, у нее 10 детей. 2600 тенге пенсия, квартплата 5000 тенге. Как жить? Что делать? Вообще предполагаются какие-то льготы? Мне из не бюджета? совсем понятно. 2600 тенге пенсия, 2600 тенге. 5000 вот нам тенге позвонили. квартплата. Да. Значит, я бы Квартплата хотел, 5000 чтобы тенге. наша уважаемая АПА обратилась в наш Центр по выплате социальных пособий, и она должна из 2600 по указу президента Нурсултана Абишевича Назарбаева платить всего 30%. Если 2600, 260, 780 тенге, а все остальное должен заплатить этот Центр по выплате жилищных пособий. Ну а если до конца быть откровенным, то таким людям мы стараемся как-то помогать на уровне акимов районов и оказывать помощь. Поэтому мне бы хотелось, чтобы она обратилась к нам. Мы поможем. И, естественно, вопросы продолжают поступать о газе. Вот, кстати, вопрос. Платить ли нам газ по квитанции? У нас его не было. Алмалинский район. На самом деле, я думаю, этот вопрос интересует многих сегодня. Я думаю, что в данной ситуации мы, руководители города, прекрасно понимаем, что если газа у человека нет, то он за него платить не должен. Только как определить, с какого времени газа нет? Если это частный сектор, то должен был быть составлен акт о том, что газ прекращен. Если это КСК, то представитель КСК должен был составить акт с газовиками. А для того, чтобы эти все моменты исключить, мы дали поручение своей газовой структуре. Мы должны получать 80 или 100 тысяч кубических метров в час газа. Получаем на сегодня 40 тысяч, то будет применяться коэффициент соответствующий. Положим, если 20% от того потребления, то будет коэффициент 0,2 к тому тарифу, который... Спасибо. Вопрос в связи с принятием особого статуса города Алматы. Будут ли какие-то льготы по таможне? В данной ситуации я бы хотел сказать, что можно было поставить вопрос ребром, сказать, что Алматы, что было специальной какой-то экономической зоной. Но я уже сказал, что бюджет города Алматы или город Алматы является донором по отношению к республиканскому бюджету, то, конечно, в этой ситуации было бы неправильно мне ставить вопрос перед президентом о каких-то льготах. Хотя мы допускаем, что какие-то специальные точечные экономические зоны возможны. Например, зона отдыха Сайран, аэропорт. Или парк имени, Центральный парк культуры и отдыха. Для того, чтобы вложить туда 600 миллионов долларов, конечно, возможно назвать его специальной экономической зоной для развития. Кстати, вот продолжение того же вопроса особый статус города Алматы. Как же будут обладать дороги, в каком порядке они будут? Будет ли что-то меняться? Будут водители? Существенно Автомобильные меняется. дороги? К сожалению, наши все алматинцы всегда задают нам вопрос. Мы платим все налоги, положенные, как называют, дорожные, и с автомобилей и так далее. А куда деньги вкладываются? К сожалению, дорожный фонд или закон о дорожном фонде предусматривал, расходование этих средств только на дороги, общего назначения. А в городе Алматы таких дорог как практически нет. Есть улицы. И начиная с прошлого года и на 98 год, и в законе о статусе, об особом статусе города Алматы записано, что 50% от уплаты в дорожный фонд будет поступать в Алмату для поддержания и ремонта дорог города Алматы. На 98 год эта сумма
примерно будет 360-400 миллионов тенге. Так, и вот два вопроса, думаю, они идентичные по одной теме. Проблема наркомании. Что принимает господин Храпунов, какие меры? Забота больными людей, наркоманы. Да, это очень интересный и больной вопрос, для нас особенно. В то коммунистическое время мы всегда говорили о том, что нас эта проблема обойдет стороной. Мы воспитали высокосознательных людей, которые никогда не будут применять наркотики. Но жизнь доказала, что и в то время пользовались наркотиками, и сейчас. Да, сейчас мы работаем с милицией очень интенсивно. Наверное, вы обратили внимание, что мы берем уже тех людей, которые являются торговцами наркотиков. А вы не боитесь, что Алмата станет центром Я думаю, что мы этого не перевозки допустим. наркотиков? Главное, Для этого есть возможности, силы, финансы. Это все-таки... и возможности есть, и силы есть, и финансы на сегодняшний день есть. Ну, к примеру, если поставить бюджет, который мы утвердили тоже впервые, наверное, за историю Алматы, бюджет следующего года утвержден в прошлом году, то мы почти вдвое увеличили затраты на содержание наших правоохранительных органов. Если затраты составляли 680 миллионов в 1997 году, то теперь они будут составлять 1 230 000 1 миллиард 230 миллионов тенге. То есть мы очень серьезно беремся за правопорядок на основании того, что президент нам дал конкретное задание отработать программу по борьбе с преступностью. И думаю, что мы справимся. И самое, что меня сегодня радует или успокаивает каким-то образом, то, что мы уже начинаем все-таки брать тех людей, которые везут сюда наркотики. И это очень существенно, когда мы пресекаем такие факты, когда и 10, и 15, 16, 20 килограмм наркотиков прямо на месте уничтожаются, не попадая в руки тех, кто ими пользуется. Но, естественно, необходимо заниматься и лечением тех людей, которые употребляют уже наркотики. Сегодня с помощью одного американского мецената мы в Труксибском районе, в здании бывшего детского садика, открыли такой диспансер, где эти люди находятся, значит, на излечении. И хотим в дальнейшем открыть несколько таких, для того, чтобы спасти те души, которые сегодня попали уже в лапы этого наркобизнеса и наркотиков. Виктор Вячеславович, вот в свете последних этих событий, неразберихи газовых проблем, отсутствие света, газа, элементарных вещей для человеческого существования, вот чисто по-человечески, вы чувствуете в себе вот силы бороться до конца, найти реальный выход для того, чтобы облегчить участь людей? Не то что участь, нормальную человеческую жизнь. Вы можете смело взять на себя ответственность и сказать сегодня алматинцам, которые смотрят наш эфир, об этом, что действительно вы сможете это сделать. Нуржамал, я одно могу сказать. Коль мы взялись за это, и команда наша, и я сам лично приложу все, что в моих силах, и даже больше, для того, чтобы создать алматинцам комфортные условия. В прошлом году электроэнергия включалась гораздо чаще, чем в этом году. И если бы не перебои с поставкой газа, по электроснабжению у нас бы вопросов уже не было. А в прошлом году всех собак мы вешали на эту бельгийскую компанию Трактибель и говорили, что это они виноваты во всех грехах. Я понимаю, что народ хочет видеть виновного. И он хочет именно сейчас наказать этого виновного. А кто виновен? Мой сосед, потому что я плохо живу. Вечных два вопроса. Кто виноват Конечно. и что делать? Спасибо вам большое. К сожалению, наше эфирное время подошло к концу, но всех телезрителей, которые звонят до сих пор к нам в эфир, я хотела бы заверить в том, что в ближайших номерах газеты «Вечерняя Алмата» появятся ответы Виктора Вячеславовича Храпунова, и вы увидите, прочтете. Я думаю, что эта встреча наша не последняя. Мы обязательно увидимся с вами в эфире. Спасибо вам большое. Я думаю, что вы действительно сами пришли к нам в эфир, в нашу программу, изъявили желание. Это тоже поступок, который, к сожалению, очень редок в нашей жизни. Спасибо вам большое. Всего Спасибо. доброго. До свидания.